Приветствую вас! Вы на канале студии дизайнерских ремонтов Европолис. Мы находимся на одном из наших сданных уже объектов. Это однокомнатная квартира, завершенный ремонт в стиле современная классика. Как всегда, перед нами стояла задача разработать эргономичный проект, укомплектовать квартиру мебелью, закупить все чистовые материалы и проконтролировать процесс ремонта. Сегодня, конечно, стоит отметить, что оно все в итоге очень красиво получилось, но я помню, что сложности были на этапе реализации, и ты, Филипп, как тот, кто отвечал за этот проект целиком, от самого начала и до конца, расскажи нам, с какими сложностями тебе так пришлось столкнуться? Основные сложности это были уместить в однокомнатной квартире, в принципе, этот стиль, да, то есть классики, современной такой классики. Это было достаточно сложно, очень много времени было потрачено на формирование проекта, потому что тяжело было дизайнеру, заказчику укомпоновать это, чтобы это было и эргономично, удобно, да, было достаточно мебели, там различных, и при этом сохранялся какой-то стиль. Все эти элементы декора нужно было грамотно свести между собой, предоставить достаточно высокое качество, поэтому акцент был основной на это, чтобы качественно свести, подготовку сделать качественно, инженерные коммуникации. Многие из материалов долго ждали, их нужно было заказывать, это были заказные дизайнерские позиции, которые шли от завода к нам достаточно долго. В этом заключалась также основная сложность. А потом в процессе ремонта заказчик, наш клиент, он вносил некоторые изменения по проекту. Нам приходилось подстраиваться под клиента, да, стараться ему угодить. Это затягивало определенное тоже время и держало нас в таком напряжении. То есть мы долго шли к сдаче объекта. Но в итоге этот, барьер мы преодолели, все завершили. Еще, Филипп, не могу не заметить такой момент, что мы считаем заказчику проект его мечты, очень тщательно продумываем все моменты, там техотдел очень настойчиво вникает в это все, да. Считается конечный результат, и люди, они где-то в 5 раз дешевле находят, или там в 3 раза дешевле, да, целый ремонт. Вот поясни, что это может быть вообще с технической точки зрения? Валентин, это же очевидно, мы просто достигли эффекта синергии. На самом деле, отвечая на твой вопрос, это правда очень важно, работа всей команды. В нашем случае, на работе нашей компании, над проектом работает не один дизайнер, а работает целый техотдел, работает сметчик. И в процессе проектирования самого, когда дизайнер рисует визуализацию, делает чертежи, в этот процесс вмешивается технический отдел. Для того, чтобы увидеть, что понадобится для того, чтобы реализовать проект в принципе. Да? Поэтому на ранней стадии мы видим различные нюансы в подготовительной работе для того, чтобы достичь конечного хорошего результата. Так как мы отвечаем за проект полностью и доводим всегда его до конца, до мебелирования квартиры, да, вплоть до навески штор. Поэтому нам важно сделать грамотный расчет, то есть посчитать, правда, чего будет стоить качественно довести проект до конца, то есть рассчитать каждый болтик в ремонте. Поэтому, когда мы подготавливаем смету, она достаточно большая, это порядка 10-12 страниц, на которых описано все тех задания, то есть по работам, которые нужно выполнять, и также все необходимые материалы туда. И эта смета, она является полной, отображающей полностью внутренность всего ремонта. И тогда результат может быть по-настоящему качественным. У других компаний, к сожалению, многие из них не предоставляют этой картины целиком. То есть они многие считают просто работы, да, то есть услуги свои показывают, а стоимость материалов рассчитать не могут и дают что-то примерные цифры, называя. Потом уже в процессе ремонта клиент или заказчик сталкивается с тем, что стоимость ремонта от заявленной становится завышенной. Поэтому просто здесь совершенно разный подход. Если подытожить все это сказанное, то получается сегодня, что если я заказчик, я имею свою мечту, мне не стоит с закрытыми глазами бояться узнать всю правду, да, до самого конца, как это высчитывается командой профессионалов. Мне
необходимо именно такой правильный подход, потому что если я буду бояться узнать всего до конца, то я могу зайти в ремонт и потом быть неприятно удивлен от разных каких-то моментов, когда у людей нет квалификации, они не могут понять технические решения, как они реализовываются, какой для этого материал нужен будет, а просто по факту мне потом какие-то доп. Сметы начнут выставлять, и я не буду знать, куда себя деть как заказчик. Я правильно понимаю? Помимо точного сметного расчета на ремонт, наш технолог произвел расчет стоимости мебели. Учитывая пожелания заказчика, были подобраны нужные материалы, необходимые для реализации кухни и корпусной мебели. Так как наш клиент предпочел не экономить на материалах, для реализации кухни были выбраны достаточно качественные материалы. Фасады исполнены в дереве крашеном, фурнитура здесь использовалась блюм. Столешница выполнена из искусственного камня. В проекте использовалось несколько видов напольных покрытий. Это паркетная доска в спальной комнате, которую клеили на фанеру, и керамогранит, который устелен в остальной части квартиры. Он толщиной 10 мм от компании Керанова. Друзья, я надеюсь, вам понравился этот ролик. Ваши мечты по-прежнему остаются нашими целями. Подписывайтесь на наш канал, ссылку мы оставим в описании.